Друзья, приветствую вас. Поступает масса вопросов относительно того, что будет с долларом, какие сейчас грядут процессы, на какие активы лучше сделать ставку. Давайте с вами сейчас детально разберемся, что происходит в долларе, индексе доллара и куда в ближайшее время наиболее вероятно направится движение финансовых мировых потоков. Итак, друзья, месячный график, месячный таймфрейм индекса доллара. Что здесь примечательно? Фактически на месячном таймфрейме у нас здесь возникла разворотная формация по образу и подобию той, которая была в начале 2018 года. Вот, очень много общих черт с той ситуацией, которая была в тот момент. Однако в текущее время не произошел пробой ключевого значения 91,5. Это указывает на то, что наиболее вероятно какое-то время еще он должен помариноваться в этом диапазоне. Нижняя граница 89,6 и верхняя граница 91,5. Вот в случае уверенного пробоя 91,5 мы отсюда получим движение, возможно даже достаточно быстрое. Цель этого движения будет, для начала вот сюда 93,75 в этот диапазон. Или 94,56. Вот здесь вот есть определенная цель не закрытая. Соответственно, он как только пробивает и закрепляется, он очень быстро может совершить вот этот цикл движения. Здесь, смотрите, вот такие развороты, они все-таки так вот внезапно вдруг не происходят. То есть необходима определенная подготовка, проторговка, и после этого, по идее, должен пойти какой-то по консенсусу рывок, и наиболее вероятно вот сюда, в эти диапазоны он будет происходить. На текущий момент, конечно, остается шанс, что индекс доллара удержится вот в этой консолидации, и в случае пробития нижней границы мы увидим дальнейшее укрепление евро. Такой сценарий тоже возможен. Вот, и даже скажу больше, по месячному таймфрейму, если мы рассматриваем, здесь ситуация до конца еще не определена. Она не определена, и только проторговавшись еще хотя бы месяц или два, отсюда по логике вещей должен произойти выход наверх и пойти вот это все движение, полный цикл. Но, повторюсь, на месячном таймфрейме ситуация до конца не определена. Если мы переходим на недельный таймфрейм, то здесь по сути тоже получается разворотная формация вот в этой консолидации, которую мы с вами видели на месячном таймфрейме. Вот. И здесь на текущий момент идет колебательное движение в рамках консолидации, набор позиций. Вот. Здесь с учетом того, какие произошли изменения в объемах, в сделках, которые ранее вот здесь вот на этих участках не происходили, вполне вероятно, что это завершающий этап набора позиций, и через какое-то время движение в рамках вот этой консолидации будет выход наверх и, соответственно, движение, первая цель, она в районе 93,75, и потом, соответственно, движение на соточку. Это исходя из недельного таймфрейма. То есть месячный таймфрейм пока указывает на неопределенность и возможность дальнейшего движения вниз и укрепления евро. А недельный таймфрейм в большей степени склоняется к тому, что сейчас завершающая стадия набора позиций, которая приведет к пробою верхней границы 91,5 и уходу наверх. Так, друзья, и вот дневной таймфрейм. По дневному таймфрейму, да, у нас здесь кто-то может рассмотреть перевернутую голову и плечи, такое вполне возможно. Но сейчас, исходя из дневного таймфрейма, здесь произошел отбой от верхней границы консолидации, и отсюда наиболее вероятно развитие движения. Цель этого движения — нижняя граница, которая находится на 89,7. Итого, если резюмировать то, что мы видим здесь на месячном, на недельном, на дневном таймфрейме, в большей степени есть указание на то, что действительно по доллару в ближайшее время будет разворот и рост доллара против евро и других валют. Единственное, какой здесь есть момент.
по всем этим таймфреймам, и по месячному, и по недельному, и по дневному, вот это движение, оно должно произойти наверх с каким-то временным лагом. То есть, ну вот четко видно по месяцу, там еще накопление не завершилось, по дневке здесь произошел отбой, и, соответственно, этот отбой, он, по идее, сейчас должен привести к движению, цель которого вот эта зелененькая линия 90,1, и потом должно пойти дальнейшее вот это колебательное движение, тестирование и пробой уровня 91,51. Если рассматривать с точки зрения графических фигур, то все как бы движение наверх, оно сформировалось и оно уже готово. Перевернутая голова и плечи, здесь небольшая консолидация несколько дней, и отсюда пойдет задерг, цель этого задерга 93,7, 93,75. Так, но если вот еще брать 4-часовой таймфрейм по индексу доллара, то здесь получается вот по факту отбоя от сильного уровня 91,5, вот это движение вниз на укрепление валют против доллара, оно еще не завершилось. То есть оно должно дойти либо куда-то сюда на 90,5, либо в идеале до 90,1. Прежде чем какой-то делать окончательный вывод, давайте рассмотрим, что может влиять на подобные движения в индексе доллара и в долларе по отношению к другим валютам. Евро, рубль, франки и так далее. Так, друзья, но если рассматривать, скажем так, основные потоки движения капитала, то это, конечно же, надо смотреть на облигации. Что мы с вами видим? Если берем десятилетний трежери Соединенных Штатов, то доходность десятилетних бумаг, но я беру их для примера, потому что они в наибольшей степени показатели и в наибольшей степени бенчмарки для движения капитала. Опять же, это с моей точки зрения. Вот. Что мы видим на десятилетних бумагах? Мы наблюдаем рост доходности. Когда идет рост доходности, то, соответственно, это сопровождается притяжением капитала в этот актив. Это азы экономики. Если для аналогичного примера мы возьмем доходность облигаций десятилетней Германии, что мы увидим? Ставки отрицательные. У американцев, как вы видите, они положительные. Ну, 1%, но это не минус 0,5%. И поэтому как бы в части размещения каких-то значительных средств европейские облигации, немецкие облигации, они на текущий момент не очень интересны в силу отрицательных ставок. Но помимо ставок, ставки номинальные, есть еще такая штука, как инфляция, индекс потребительских цен. То есть реальная доходность, которая остается, процентная доходность минус, соответственно, то, что съедает инфляция, ну или рост цен. Так, вот у нас в январе выходили данные по поводу индекса потребительских цен в Соединенных Штатах. И что мы здесь видим? Мы видим, конечно, произошел рост индекса потребительских цен, рост инфляции. Вот. Соответственно, для развитых стран в определенной степени рост инфляции – это благо, потому что, значит, ускоряется обмен денег, обмен веществ, и экономика начинает бодро-бодро двигаться. Вот. Даже рост индекса потребительских цен был чуть больше, нежели предполагалось, 1,4%. Но здесь, как вы сами видите, никаких особых скачков нету, более или менее ровное развитие. Давайте посмотрим, что у нас с Европой. Итак, по еврозоне мы видим скачок. Произошел скачок индекса потребительских цен. Вот у нас последние данные были на прошедшей неделе, 3 февраля. И как мы с вами видим, здесь внезапно он подскочил. С одной стороны, для роста экономики это благоприятно. Это благоприятно в том случае, если экономика заточена на производство прибавочной стоимости. Потому что если она добывает сырье, то рост вот этой цены, потребительских цен, рост инфляции, он приводит к тому, что население просто теряет деньги. И бизнес теряет деньги, которые вложил в основные средства. Вот. Европа, она, конечно, у нее упор на то, чтобы производить прибавочную стоимость, однако то, что произошел такой скачок индекса потребительских цен, это означает, что реальные доходы в облигациях европейских, они упали, потому что де-факто то, что получается, это номинальная процентная ставка минус инфляция, ну, либо
потребительские цены, индекс потребительских цен, его изменения. Ну и что мы получаем? Реальная доходность на капитал в Европе при таком раскладе, она упала. Если капитал не дает нормальную доходность, то начинается отток капитала туда, где доходность адекватна и больше. Вот. Ну и до этого, вы можете сказать, и до этого в Европе по облигациям, по тем же немецким была отрицательная доходность. Да, но здесь-то произошел скачок. Видите, то есть реально рассчитываемая доходность, она стала меньше внезапно. Причем здесь скачок произошел на 1%. То есть вот такое движение, оно, ну скажем так, совсем не айс для вложений в европейские облигации. Обращаю внимание, что я взял индекс потребительских цен по еврозоне, а облигации я взял немецкие, десятилетние. Это сделано умышленно. Итак, почему такое произошло движение в евро-долларе? Оно произошло, ну, одна из сил, одна из причин, это нельзя сказать, что только поэтому произошло, но это одна из причин, что реальная доходность в европейских активах, она упала. Это произошло из-за того, что возник рост индекса потребительских цен в еврозоне. Это один из факторов. Я не говорю, что это вот только одно, то, что двинулось, то, что заставило доллар расти. Есть еще другой момент, который связан с тем, что по текущим прогнозам американская экономика восстанавливается и будет восстанавливаться пошустрее европейской. Для этого есть все основания. Так, друзья, ну и давайте на заправку посмотрим Baltic Dry, который тоже оказывает существенное влияние на то, что происходит в мировой экономике, ну и, соответственно, связан с курсом доллара непосредственно в силу этого. Вот сейчас на текущий момент, если рассматривать недельный таймфрейм Baltic Dry, у нас здесь нарисовалась голова и плечи. Соответственно, приход в этот диапазон, который 1250, 1100, 1080, он будет означать, что отсюда весьма вероятно разовьется движение, как было в начале 2020 года, в район, ну где-то 700-600, вот сюда, вот в этот диапазон. Вот. Сейчас очень упорно это движение продолжает развиваться. Соответственно, если он приходит, вот первая ключевая точка была 1400, и осталось ему допадать вот сюда, вот в этот диапазон. Как только он сюда придет, то, соответственно, отсюда вполне может развиться следующий импульс движения, цель которого будет 700-650. Ну, если такое движение происходит, значит, происходит падение на морские перевозки. А морские перевозки – это соль мировой экономики, потому что основная часть грузов возится именно морскими перевозками. Нефть, товары, холодильники, зерно, все, что хотите, все ключевые перевозки, они идут по морю, по океану. И поэтому, если такое движение происходит, а оно намечается, это будет означать, что мировая экономика, она начала сбоить и очень серьезно. Вот это движение в район 500-700, оно было в начале 2020 года, и оно было накануне коронакризиса. То есть оно началось не когда был коронакризис, оно было перед. Соответственно, здесь с высокой степенью вероятности я могу допустить, что если будут какие-то потрясения, которые внезапно приведут к росту стоимости доллара против всех мировых валют, наиболее вероятно должно произойти такое же движение в Baltic Dry. Вот. Ну, какое-то снижение, хотя бы там, не знаю, на 800, на 650. Если такое произойдет, это будет ясный и весьма тревожный звоночек на обвал рынков и на существенный рост доллара против всех мировых валют. Но, что здесь надо знать? Рынок вещь не шаблонная, экономика вещь не шаблонная. То, что касается стоимости морского фрахта, как и равно то, что касается доходности в облигации, это одни из пружинок, одни из движущих сил. На самом деле, как будет и когда, главное, этого точно не знает никто. Оно всегда происходит внезапно, попадает икра на порох и начинается вспышка. Итак, давайте резюмируем, что получается в сухом остатке по поводу того, какое движение произойдет в долларе, к евро, к британскому фунту, к рублю и так далее. Вот если мы опираемся на дневной таймфрейм,
на дневной таймфрейм, то здесь на предстоящей неделе наиболее вероятно это укрепление валют против доллара, потому что здесь сформировался отбой, и, соответственно, здесь просто логическая канва напрашивается движение вот сюда вот на 90,1 хотя бы. Это, с моей точки зрения, на текущий момент, ну, в пределах одной, может быть, 2 недель. Такой сценарий вот прямо напрашивается, что называется. Но обращаю внимание, в среднесрочной перспективе и в более долгой перспективе, не сказать, что там на протяжении года, исходя из доходности облигаций, исходя из изменений индекса потребительских цен и движения в стоимости морского фрахта, напрашивается действительно разворот доллара и рост доллара против ключевых валют, против евро, фунта, иены, ну и рубля в том числе. Поэтому на предстоящую неделю рисуется отскок и ослабление доллара, а в дальнейшем, исходя из тех показателей, которые есть, наиболее вероятно разворот и рост доллара против валют. Вот такое мое мнение. Спасибо за внимание, всего наилучшего.